Так как я обещала, забыла сказать вам привет всем. Эм, э, как, как и сказала, что вот в прошлом видео я сказала, что я сниму сейчас про свой э, телефон видео. Э, я обещание сдерживаю и снимаю свое видео про э, свой телефон. Телефон у меня, если кто не знал, третий iPhone 3gs. Простите. Так, для начала я покажу для него аксессуары, и потом уже пойдем к нему. А, Итак, аксессуары. Первый, а, самый первый чехол у меня был вот этот. Он крепится вот на iPhone. Вот такой вот он сзади. Потом перейдем к нему, я сказала. Вот. То есть так вот он выглядит вот в этом чехольчике. Мне кажется, когда вот iPhone без чехла, посмотрите на него без чехла, он какой-то более тоненький. А вот когда вы уже на него надеваете какой-то чехольчик, вот такого вот типа, он становится какой-то более такой объемный, что ли. Такой вот становится. Включается. И простите, у меня кому-то приспичило сейчас написать мне сообщение ВКонтакте. я проверила. Теперь могу выключить и показать вам следующий чехол, который у меня есть. У меня всего лишь два чехла, так. Как сам iPhone у меня появился тоже недавно, где-то может быть 2 до два месяца или один месяц назад. Второй чехол это вот такой кожаный. Мне купил его папа. Ну, вообще, в принципе, я со свои деньги покупала, но как бы, мама мне посоветовала, посоветовала его купить, и я купила. Смотрите, что в нем удивительного я нашла. Ну, может быть, для вас это не удивительно, но я когда посмотрела, я смотрю такая, вроде он мягкий везде. На самом деле, вот эта вот, она пластмассовая. Просто основа у нее кожаная. А вот это уже мягкая и внутри бархатная. И выглядит iPhone в этом чехле вот так. Вот так вот он выглядит. Вкручу вам его. И вот так вот чик, открывается. То есть вы сидите в нем. Когда вы смотрите видео, кстати, очень удобно его класть. Блин, вам не будет видно. А -а -а -а. Не будет вам видно. Вот вы кладете его вот так и смотрите. То есть вот эта штучка, она вам как бы... Сейчас я поверну к себе. Вот эта вот штучка, которую вы открываете, она как бы как держит как подставку, и очень удобно смотреть видео, если вы смотрите видео на Ютубе. У меня Ютуб есть, смотрю видео. Докладываю. Еще хочу купить себе чехол зайчик. Да, я давно хотела купить, но что-то нигде не вижу. Мне нужно уже заканчивать видео. Ох, темно, 15 минут. Продолжили. И давайте же приступим к самому iPhone. Я сниму сейчас с него все чехлы. Не буду делать чехол. Такой вот iPhone. iPhone третий, по-моему. Он... Ну, вот э, мне больше нравится, например, iPhone 3. Четвертый мне не нравится. Четвертый тем мне не нравится, что он очень громоздкий, большой и неудобный. Третий же, он исключительно легкий, тонкий и, то есть, не знаю даже, что сказать. И у него края закруглены, то есть это мне тоже нравится. Мне не нравится, когда острые углы, мне нравится, когда закругленные углы. меня видите? <связательно> Привет! М -м -м так, давайте приступим. Он, кстати, служит, когда вот выключен, он служит как зеркало. Вот, смотрите. Вот, видите что ты, значит, видишь мой компьютер. Это Apple. Папин MacBook, да. Um, так, приступим. Uh, вот сбоку здесь все, наверное, знают. Вот это переключать, выключать. Вот эти две кнопочки, это громко, это тише. И это выключать звонки. Например, я на уроке, очень удобно. Не то, что у меня был старый LG, например, его надо было доставать, ставить беззвучный режим. А тут всего лишь одна кнопочка. Чик. Все, у тебя беззвучный режим. Это очень удобно на самом деле. Сейчас. Вот, все. Вот он теперь беззвучно, теперь беззвучно поставил, почему не беззвучный. А, уже 7 часов. Так, ладно, буду рассказывать. Вот тут вот камера. Да, потом идет яблочко. И вы меня тоже там можете видеть. Точнее, вы не меня видите. Вы видите папин айфон. А как вы можете видеть папин? Я не понимаю. А, это, это он отражается, я не понимаю. Ладно, тут у написано. Тут, от, тут написано iPhone. iPhone 13 ги гигабайт. Кстати, у меня какая-то хорошая фокусировка стала. И приступим к самому телефончику. Так, я сейчас отоеду, так, чтобы вам показывать. Тут так, кнопочка, он как бы не разблокируется а просто. Такие у меня заставка, такая капелька, я сегодня поменяю картинку. Не на блокировке, а на, сам... а на самом телефоне. 19.05, 19.05, 7 часов 05 минут, 7 часов 5 минут, пятница, ой, простите, я упала, 11 января. И тут мы берем, блин, простите, и разблокируем. У меня стоит пароль. Блин, блин. А, если вы не против, я сейчас быстренько пароль удалю. Я не хочу пароль, чтобы у меня был. Это неудобно. Сейчас. Ты что-то паролем? выключить пароль сейчас да, блин. все вроде бы сейчас проверим так расскажу все ура я отменил пароль итак первая страница Мои подруги мне никогда не дадут снять видео, они мне шлют «Привет, привет, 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 привет каждая». Ладно, быстренько расскажу. Тут вы можете, если вы потерялись в айфоне, можете набрать что-то и можете найти что-то. Тут сообщения, календарь, фото, камера, видео, карты, погода, заметки, часы, Game Central, киоск, пас был. В следующем... Утилиты. Контакты, скайп, калькулятор, диктофон, айтон, сабстор, настройки. Игры. Subway Surf, uh, angry, angry Run, Granny, Smurfs, uh, Temple Run, High Clean и uh, e Fruit Cocktail. Uh, дальше. Социальные сети. Uh, SPB. Тв видео, ну это ну, смотреть телевизор. Потом э, ВКонтакте, Ютуб, Акции, Яндекс и Вк плейлист. Далее Тенкл, Тел, Телкин Джи, Джингер, Телкин том 2, Angela, Мейк, Сода, э, Башня, букв, Алхимия, Том, Лав, Ледерс и Вислинг. И навигации, напоминания, метро, карты, навигатор и компас. И на следующей страничке у меня ничего нет. И самое главное, что мне пригодится, это телефон. Ну, это набор, например. Это, например, клавиши, то есть, чтобы набрать номер. А, кто мне звонил, сами контакты, бабушка, дедушка, мама, папа, там, ну, понятно там и всякие простите это хрень mail, сафари на интернет и музыка вот. тут всего лишь три странички все я его выключаю О, кстати не показала это раз... это вот разъем такой вот длинненький вот этот вот этот длинный это разъем для зарядки а вот эти маленькие по бокам это колонки. Это, чтобы вам говорить, это разъем для наушников. Тут вот сим-карты, тут вот находится. И вот это вот, это блокировка, разблокировка, блокировка. То есть, все понятно. Ну, в принципе, это было все. Это был весь мой айфончик. Всем спасибо за внимание. Пока-пока.